top. Всем привет! Сегодня опять влог. Да, сегодня мы утром поедем в магазин, а потом мы поедем на море. Не поедем, а пойдем. Вот. И как вы видите, вчера я купалась на море. Да. Вот такой вот у меня завтрак. Сегодня тосты и чаек. Вот, и как я обещаю, извините за личные звуки, я на балконе, и как я обещаю, я буду передавать приветики. Передаю привет Саша Ава. Вот, этот человек написал комментарий, вот, и я передаю привет. Так что вы тоже, если YouTube не закроет это видео комментарии, вы тоже пишите их, и я тоже передам привет. Вот, и пока что я завтракаю, а потом мы поедем в магазин. И потом уже, может быть, пойдем на море. Вот. Вот мы уже дома. И сейчас я вам покажу просто чек. И этот чек практически с ростом меня. Вот. Сейчас мы, наверное, будем мазаться кремом, потом идти на море. Отправляемся на пляж. Я пью коктейльчик. Вот. Так что мы сейчас собираемся на пляж. Всем привет! Сейчас я нахожусь на пляже Найнхарн. Мы уже сюда приехали, и я сейчас уже купалась и лежу в песочке. Сейчас я буду раскапываться и идти купаться. Мы уже пошли домой, вот, а потом мы пойдем в ресторанчик. Вот, мы уже накупались, у меня до сих пор вода в ухе застряла. Пойдем ужинать. В ресторанчик пойдем ужинать. Да? У нас Майя хочет Да. десерт. Да, Сегодня интересный Майя хочет какой. экзотический десерт. Да, интересненький. Вот. Сейчас идем в ресторан. Вот там будем кушать, там всякие десертики, все такое. Вот, так что всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, если они будут открыты. И я буду передавать приветики. Всем пока.